Здравствуйте. Ждем зрителей. Тема сегодня психопатия, нарциссизм и их соотношения. Говорим, обсуждаем последнее видео. Итак, друзья, давайте, пока вы присоединяетесь, я начну с ответа на вопрос. Кто-то уже подключился, это хорошо. Хорошо, друзья, тогда давайте все-таки с основной темы, которая заявлена сегодня. Итак, мы обсуждаем последнее видео, которое вышло на канале. Я хочу некоторые пояснения сделать и обсудить немножечко более подробно, поскольку тема психопатии не один раз уже поднималась на канале. Нарциссизм мы только начали обсуждать. И то, что касается психопатии, хочу обратить внимание всех, кто следит за каналом или кто первый раз это видит, то, что мы говорим о психопатии немного более широко, да, чем это принято там с точки зрения психологии или медицинского определения этого как какого-то расстройства личности. Мы говорим о психопатии как о таком широком понятии, паттерне, который включает в себя людей, которые имеют как нормальное поведение, да, вполне социальные, социально адаптированные, так и тех, которые не могут адаптироваться, которые проявляют антисоциальные черты и, в общем, с которыми сложно общаться, да, такие неприятные, неудобные личности. Ну и в то же время хочу еще раз обратить ваше внимание на то, что многие психопаты являются вполне социально адаптивными, и мы даже и не знаем, что они таковыми являются. Ну, с одной стороны. А с другой стороны, это в любом случае яркие личности, о которых сложно не заметить, да, поэтому обычно мы все-таки обращаем внимание на то, что что-то с ними не так, даже если не знаем то, что они психопаты. Я хочу сейчас попробовать показать вам вот эту вот картинку. Тут будет блик от лампы, но все-таки я еще раз хочу обратить внимание, те, кто не помнит, не смотрел, это картинка, которую я приводила в нашем последнем видео, она как раз-таки и отражает соотношение между психопатией и нарциссизмом. Сейчас еще раз я. Итак, друзья, мы говорим о том, что у нас есть вторичная психопатия, вот она есть первичная психопатия, да, или факторы психопатии. И они отличаются между собой. Они отличаются в плане своего, скажем так, даже своей диагностики, да, то есть они предполагают разное поведение. Если фактор 1 психопатии предполагает у нас холодное, бессердечное поведение, безэмоциональность, отсутствие эмпатии, отсутствие способности к близкой привязанности, то вторичная психопатия или фактор 2 отвечает у нас за как раз-таки антисоциальное поведение, за импульсивность, за отсутствие контроля поведения. То есть вот это два таких разных фактора, и, в общем-то, они достаточно широко исследуются. Они достаточно широко исследуются как в рамках, ну, скажем так, медицинских каких-то, да, вот исследований того, что с этими людьми, в принципе, не так. Это уже если они проявляют какое-то антисоциальное поведение и попадают в поле зрения психиатров, психологов, то есть исследуют их поведение и точно так же исследуют, как в так называемой субклинической выборке, то есть среди абсолютно нормальных людей, как проявляются эти черты. Ну и буду немножко обращаться, вот я нашла такой способ, как бы показать вам эту картинку, и хочу, чтобы мы немножечко разобрались, потому что часто возникают вопросы. Нарцисс и психопат – это одно и то же, пограничная личность и психопат – это одно и то же, а психопаты тревожны, а психопаты депрессивны, а есть ли у них какие-то эмоции? И вот мы об этом как раз сегодня обратим на это внимание. Я скажу, что на канале, если что, если вам интересна эта тема, уже есть несколько видео по этой теме, в котором мы подробно объясняем, во-первых, то, какие там поведенческие особенности есть, да, в чем отличие диагностики по МКБ, ДСМ, то есть таких медицинских, и в чем отличие по списку Хейера, который предполагает, в общем-то, спектр и может диагностировать от самых низких, то есть каждый из нас имеет какой-то балл по списку Хейера, да, обычно там нормальные люди набирают по словам того же Хейера, там буквально несколько баллов, 2-3 балла набирают, то есть обычные, вот, нейротипичные, а люди, которые находятся в тюрьме, они там обычно набирают высокие, да, баллы там максимально около 20, там 20 пунктов, можно набрать по ним 40 баллов, по-моему, можно ничего не набрать, или же 1 или 2. Итак, друзья, у нас есть два фактора психопатии, о которых мы уже сказали. У пограничника есть вторичный психопат. Верно, очень интересно, спасибо огромное. Смотрите,
Значит, будем сейчас подробно разбирать. Смотрите, есть, давайте начнем с первичной психопатии. Она там, у нее меньше коррелятов, и она вроде как с точки зрения вот именно нейробиологии лучше описана. Итак, вот у нас на этой диаграмме, посмотрите, эта диаграмма, это исследование, которое было проведено в 18-м, опубликовано, по-моему, в 19 году. И тут исследовали на основании, то есть опроса, исследовали преступников в тюрьме, исследовали обычную выборку студентов и, в общем, соотносили это с проявлением у них разных, в общем, признаков психопатии, нарциссизма и тревожности. Вот, скажем так, это исследование, оно как раз-таки направлено на то, чтобы установить вот эти вот связи между различными явлениями. И сразу скажем о том, что первичной психопатии уделяется очень много времени, как раз очень много внимания, как раз-таки вот исследователи такие, как Кент Килл, о котором я рассказывала, он занимался нейросканированием, и вот он первый нашел эти особенности нейробиологии, да, которые отличают вот таких психопатов, первичных психопатов от нейротипичных людей. И Роберт Хейр тоже много, ну, он как бы всех, да, всю психопатию изучал. Кевин Даттон, исследователь психопатии, тоже известный, который вот как раз изучал. И вот все, в общем, эти ребята, они в основном направлены на первичную психопатию, потому что это вот то, что отличает от нейротипика. Вы, в общем, вот в этом исследовании была обнаружена первичная психопатия, вот синий кружок, и серым обведено это грандиозный нарциссизм. Грандиозный нарциссизм, ну вообще нарциссизм, это тоже синдром, да, такой вот комплекс поведенческих особенностей, которые наблюдаются в спектре, опять-таки, от небольших проявлений у некоторых людей, то есть у большинства людей от нескольких баллов, опять-таки, мы можем, есть опросники личности, NPI, PNI, по которым каждый может себя проверить, и каждый там может набрать несколько баллов. Там, по-моему, порядка 200 баллов общий, ну, то есть максимальный порог, который можно набрать. Ну, вот у меня, для примера, там около 12 баллов, по-моему, по этому опроснику. То есть там действительно, то есть для того, чтобы получить вот этот вот, ну, не диагноз, а для того, чтобы получить как бы высокие баллы, да, по этому опроснику, нужно действительно быть таким достаточно... Здравствуйте. Да, я буду показывать ее еще не раз, я буду к ней обращаться. Я просто сейчас обращаю внимание на то, о чем мы говорим. Мы сейчас говорим о связи первичной психопатии с грандиозным нарциссизмом. То есть грандиозный нарциссизм, он как раз-таки предполагает, он диагностируется в рамках нарциссического расстройства личности, да, если мы говорим по DSM и МКБ, и предполагает как раз-таки вот все черты, связанные с такой самоуверенностью. Это чувство собственного достоинства, завышенная самооценка, такая уверенность в том, что ты заслуживаешь там большего, чем все остальные люди. И вот если вы будете проходить этот нарциссический опросник, вы увидите, что там все вопросы таким образом, ну вот, то есть это и есть вопросы, которые там задаются. То есть грандиозный нарциссизм, понятно, потому что это называют грандиозностью, да, еще это называют психологическая защита, грандиозность. И вот как раз есть эволюционная, в психологии мы немножко упоминали, эволюционная такая вот теория Теодора Милтона, или Милана, о которой мы будем еще сегодня вспоминать. И вот он как раз-таки исходит из того, что вот эти вот черты, они могли возникнуть в процессе эволюции как адаптация, да, то есть адаптация к жизни, к социуму, то есть как склонность доминировать, склонность проявлять такое вот экспансивное поведение, то есть и психопатические, и нарциссические черты, но они все-таки их разделяют, потому что они некоторым образом отличаются. Если психопатия, если, давайте, нарциссизм, это такое чувство априорного, чувство достоинства, чувство грандиозности, того, что тебе все должны, то есть вот нарциссы, они действительно таким образом себя ощущают, что у них есть какое-то чувство превосходства, вот уже по праву рождения, они лучше, чем другие, то психопаты это как раз-таки больше за конкурентность, за такое вот того, чтобы добиваться, что тебя, того, что ты достоин, и это за то, что у тебя есть недоверие к окружающим, то есть это вот действительно такая конкурентная стратегия. В общем, эти понятия, вы поняли, уже некоторым образом отличаются, и вот в этом
исследования, значит, соотнесли вот таким вот образом. Смотрите, эти кружочки на самом деле это кластеры, которые получены в результате кластерного анализа, и вот их форма на самом деле она тоже имеет значение, она обозначает, насколько однородна выборка, да, если это ближе к кругу, или насколько же она однородна, если она растягивается. Вы это видите зеркально, я вам объясню, вот он грандиозный нарциссизм, вот психопатия первичная. Таким образом, у нас часть первичных психопатов, они имеют грандиозный нарциссизм в своей основе, а часть, соответственно, не имеет. Точно так же, как и часть грандиозных нарциссов являются первичными психопатами, ну, а часть не являются. То есть вы видите, что эти множества, они пересекаются, но это не одно и то же, это не тождественное понятие. То есть вы поняли то, что часть психопатов грандиозные нарциссы, часть нет. И точно так же есть нарциссы без психопатии. Если хотите, можем с какими-нибудь примерами. Ну вот, вроде как большинство, вот такой первичный психопат, грандиозный нарцисс, это такой типичный образ какого-нибудь политика, да, политика в топ-менеджеры, да, то есть вот люди, которые занимаются, вот президенты все по исследованиям тех же самых биографов, американских президентов, большинство американских президентов, они имели высокие баллы по первичной психопатии, и опять-таки вот часть из них является грандиозными нарциссами. Ну вот чаще всего уже эксплуатируют Дональда Трампа, да, ну вот он тоже сюда относится, скажем так, он не является исключением из этой тенденции, и является ярким представителем того, что у него есть и нарциссизм, он себя таким образом. Есть первичные психопаты, в то же время которым не свойственен такой вот нарциссизм. И сразу будем говорить о том, что это, естественно, насколько вы уже понимаете, да, это не все криминальные люди. Во-первых, первичная психопатия, она вот согласно современным представлениям, она все-таки имеет в себе некоторые нейробиологические изменения, да, то есть первичный психопат, он уже с раннего детства имеет изменения в мозге, имеет дефицит структур лимбической системы, паралимбической, которая отвечает за связь нашей личности, нашего сознания с эмоциями. И вот якобы у них вот этот вот эмоциональный дефицит, он и создает вот эту вот такую психопатическую личность, то есть холодную, бесчувственную, с пониженной эмпатией. Вот об этом первичная психопатия, об этом первичный психопат. И много вот таких вот людей, их среди хирургов, да, вот описываются, опять-таки, тот же это Кевин Даттон в «Мудрости психопата», он приводит примеры хирургов, там, британских известных хирургов, которые являются первичными психопатами. Я вот приводила пример фильма «Золотые руки» о хирурге, который Бенни Карсоне, который первый провел операцию по разделению сиамских близнецов. Вот, в общем, вот такие вот люди, они тоже обладают вот этими паттернами, которые характерны для первичных психопатов. В то же время нужно сказать, что у всех медиков есть такая определенная профдеформация. У них идет такое профессиональное расщепление, уплощение эмоций. Поэтому это вот может быть таким вторичным явлением, когда человек изначально был более эмоциональным, но потом он, в общем, утратил эту эмоциональность в связи с профдеформацией. Но, в общем, часто действительно среди хирургов, медиков вот есть люди, туда склонны идти люди, которые вот обладают этой пониженной эмоциональностью. Еще, кроме того, ну, всякие, опять-таки, мы говорили то, что на войне, знаете, я рассказывала в своем видео, не буду особо повторяться, есть исследования о том, что не все солдаты стреляют в людей, да, часть из них просто целится в сторону противника. И вот те, которые стреляют в людей, предполагается, что это как раз-таки первичные психопаты, то есть люди, которые могут подавить свой аффект. Вот. И бывают, это то, что касается вот пересечения, то есть бывают первичные психопаты без нарциссизма, без потребности себя каким-то образом вот, прям презентовать широкой публике и такого чувства собственного превосходства. А есть, соответственно, грандиозные нарциссы, которые не являются первичными психопатами, то есть которые имеют все-таки эмоциональность, имеют какую-то аффект, да, какой-то там уровень эмпатии, то есть бывают и такие тоже грандиозные нарциссы, но это среди каких-нибудь там актеров, наверное, публичных людей, их нужно искать. Вот таким вот образом. То есть это то, что касается этих двух множеств.
Да. Так. Давайте пока вот эту мы группу рассмотрели. В общем, и сразу обращу внимание, мы сейчас говорим о грандиозном нарциссизме. Посмотрите, что частично у нас грандиозно мы будем обсуждать всю эту схему, поскольку в видео я говорила только о психопатии, работа, собственно, посвящена психопатии. Но тут можно обратить внимание на другие вещи. Например, вот он наш грандиозный нарциссизм, серый кружок, и вот скрытый нарциссизм. Такой белый и большой. То есть белых, во-первых, в выборке белых этих вот скрытых нарциссов их было несколько больше, и частично скрытый и грандиозный нарциссизм пересекаются, но во многом они пересекаются. Что это значит? То, что эти факторы, то есть есть люди, которые сочетают в себе грандиозный и скрытый нарциссизм. О скрытом сейчас немного поговорим, потому что такое грандиозное мы уже обсудили. Но есть и те, которые отдельно, в которых он не встречается, не пересекаются. И у меня есть такое предположение, что те нарциссы, которых как раз вот, которые, знаете, в психоаналитической теории обсуждают, которые обладают вот этим вот нарциссическим расщеплением, двойственностью. То есть часть нарциссов, они имеют такую неустойчивую самооценку, то, о чем говорят. Неустойчивая самооценка, то есть пониженная самооценка, это проявление скрытого нарциссизма. То есть скрытые нарциссы — это люди, которые ведут и чувствуют себя так, как будто бы они, ну, какие-то плохие, да, какие-то слабые, и они вот определенным образом манипулируют отношением к себе, то есть представляя себя какими-то слабыми, незащищенными, они вот как бы требуют какого-то особого к себе отношения, и в то же время у них есть внутреннее такое чувство собственного превосходства, собственной значимости, то есть вот таким вот образом, наоборот, как грандиозный, только наоборот. И вот мы видим, что на части спектра, то есть эти множества, они пересекаются. И вот как раз-таки то, что обсуждается в психоанализе, вот начиная с Нэнси МакВильямс, насколько мне известно, обсуждается вот эта вот нарциссическая травма, это конфликт, да, расщепление между грандиозностью и ничтожностью. Но вот, судя по всему, только часть нарциссов действительно обладают вот этим вот расщеплением. Часть нарциссов, нет, скрытые нарциссы, темные паты — это не одно и то же. Видите, сколько всяких есть понятий, да? В общем, и получается, что только часть нарциссов обладают и грандиозностью, и ничтожностью, а часть из них действительно являются просто грандиозными. Это то, что, знаете, многие вот психологи говорят, особенно вот там повсеместно можно об этом услышать на всех каналах, то, что нарцисс, он такой с виду напыщенный, такой грандиозный, внутри он там больной, там несчастный ребенок, он себя чувствует там несчастным, униженным, и только за счет этого он демонстрирует свое превосходство. Но на самом деле только часть нарциссов действительно такие. Часть из них действительно чувствуют себя грандиозными и как бы и ведут себя таким образом. Это действительно вот как бы их позиция. А часть скрытых нарциссов, они как бы не ощущают какой-то вот грандиозности. Они ведут себя так, как будто бы им все должны. И это вот, кстати говоря, высоко коррелирует с зависимым расстройством личности. Тут мы еще увидим, что в рамках этого исследования изучали связь с пограничной личностью, но вот то, о чем как бы еще помимо этого исследования можно найти информацию, это то, что это связано еще и с зависимым расстройством личности. То есть часто скрытых нарциссов, они просто зависимы. И часто как раз-таки они зависят от более сильной личности, и поэтому вот скрытые и грандиозные нарциссы часто они, в общем, подходят друг к другу, да, находят друг друга и создают такие вот союзы. Это тоже, о чем тоже много говорят всякие там психоаналитики, психологи. О, у меня мало осталось заряда. Мне еще надо вам что-то показать. Давайте посмотрим, что вы пишете. Кстати говоря, было 50 человек на стриме, 2 лайка. Что плохая статистика. Так. Пограничников есть вторичный психопат. До этого мы еще не дошли. От чего зависит формат трансляции? В этот раз вертикальный тиктоковый формат, он, по идее, не так удобен. Ну, вертикально. Я все время провожу вертикальные трансляции. А почему неудобен? Очень удобен. У меня вертикальное лицо и тело.
Я обычно провожу трансляции в вертикальном положении, поэтому вертикальная трансляция. А еще они выдаются в поиске, это тоже преимущество. Проблема это всего лишь профдеформация. Но если вы медик, то да. Это же типичная профдеформация, это расщепление у таких работников профессии, связанных с риском, с повышенным эмоциональным напряжением. Это вот как раз-таки такая диссоциация профессиональная, эмоциональная диссоциация. Нет, скрытые нарциссы и темные эмпаты это не одно и то же, хотя у скрытых нарциссов, ну, смотрите, мы их так называем, скрытые нарциссы, ну, как бы так их называют. На самом деле есть аспекты уязвимого, так называемого, и грандиозного нарциссизма. Вот то, что называется уязвимым нарциссизмом, как раз-таки вот то, что человек чувствует себя недостойным чего-то, да, как будто бы вот он пытается себя показать таким слабым, уязвимым и нуждающимся в поддержке. Темный эмпат, он обладает, вот есть на канале видео о темной эмпатии, там сказано, что темные эмпаты обладают и чертами темной триады. Это может быть как грандиозный нарциссизм, психопатия, макиавеллизм и садизм. Тетрады, да, даже, я не помню, там же тетраду или триаду исследовали. Вот, темный эмпат может обладать всеми этими чертами и обладать более высокой, чем в среднем эмпатией. И причем и эмоциональной эмпатией, и, скажем так, когнитивной эмпатией. Но это не одно и то же. Давайте подумаем, как они соотносятся. То есть скрытые нарциссы, если они обладают высокой эмпатией, они входят в вот это вот множество темных эмпатов. Но часть скрытых нарциссов не будет темными эмпатами, если у них нет повышенной эмпатии. Вот таким вот образом. Если у них эмпатия на среднем уровне. Темный эмпат, он обладает повышенными чертами темной триады и повышенной эмпатией. Ну, может, грандиозность и скрытность — это просто два состояния нарцисса. Я уже ответила на этот вопрос, то, что есть нарциссы, для которых это два состояния, а есть те, кто нет, кто обладает только по отдельности этими чертами. Так, недавно смотрела анализ, там говорилось, что отец скрытый нарцисс. А, это вы смотрите, наверное, Татьяну, да? Да, там все нарциссы. Если так смотреть с этой позиции, то можно говорить, что, в принципе, все люди. Каждого человека можно разобрать как нарцисса. Там колоссальная гипердиагностика на канале. Я об этом пишу в комментариях. И иногда автор канала со мной соглашается. Но что поделаешь, если такая специфика канала, и нужно искать нарциссов, а это, знаете, по принципу, если у тебя в руках молоток, то везде будут гвозди. Я себе подозреваю черты темного эмпата. Я рос в сильно здоровой семье, и вот элементарно смотрю тяжелый фильм, меня разрывают эмоции. Здоровая или нездоровая? Здоровая семья. Ну, если вы подозреваете, пройдите тест. Есть тест, который сочетает в себе черты темной триады и светлой триады. Пройдите этот тест, и вы увидите, вы являетесь темным эмпатом или нет. Сейчас это все достаточно доступно. Тесты валидные, они все есть в свободном доступе, и даже не надо ничего считать, результат сразу выдается. И, кстати говоря, есть, ну, отдельно видео про темную эмпатию есть, я не буду сейчас заходить на эту территорию, посмотрите видео, хотя его надо переснять, оно уже старое, там поверхностной достаточно информация предоставлена. Но, в общем, суть в том, что еще дополнительные исследования по этому поводу говорят, что люди, которые являются темными эмпатами, они особо склонны группироваться друг с другом. Так что, если вы видите в своем окружении таких людей, которые вот сочетают эти черты, то, возможно, вы действительно тоже являетесь темным эмпатом. Темная картинка, вам уже не будет видно. Немного подзарядился. Есть шнур. Я сейчас немножко подзаряжу планшет. И, возможно, еще
отвечаю на ваши вопросы. Первый раз слышу про темного эмпата. Значит, темный эмпат — это такой психологический конструкт, который был открыт в 2018 году. Группа исследователей из 3 университетов, там главный автор из Ноттингемского университета, еще 2 каких-то университета участвовали. В общем, они исследовали результаты тестирования порядка, чтобы не соврать, в общем, большой выборки людей, и обнаружили, и исследовали, как у них распределяются черты темной, светлой триад. Темная, знаете, уже мы их перечислили. Светлая — это эмпатия, альтруизм и что-то еще, в общем, ну, про социальное поведение и кантинианство еще так называемое, да, это, ну, тоже по типу признания равенства людей. И, в общем, вот обнаружили, что есть нейротипики, люди, у которых низкие черты темной триады, средний уровень светлой триады. И это вот были такие нормальные, так называемые. Была группа темной триады, там, где высокая темная триада, пониженная светлая триада. И была группа, которая, ну, были эмпаты, в которой высокая эмпатия, высокая светлая триада, пониженная темная. И была группа темных эмпатов, в которой повышена темная триада и повышена светлая, то есть повышенная эмпатия и альтруизм. И вот их назвали темными эмпатами, и с тех пор, вот с 2018 года закрепился этот термин, его уже как угодно, как только его не эксплуатируют, в западной литературе, ну, не в литературе, а в таком массовом дискурсе его сделали таким антиподом, самым страшным типом личности, которого стоит опасаться, потому что такой волк в овечьей шкуре. С другой стороны, его сделали таким, как это называется, охотником на нарциссов, да, как охотники на привидения. Вот темные эмпаты вроде точно так же, это главный природный враг нарцисса, тоже такой, это популярно в этом дискурсе. Ну, в общем, вот такие вот что такое темный эмпат. Смотрите подробнее на канале. В фильме «Оппенгеймер» темное проявление эмпатии классно показано. Они там группировались. Да, я не знаю, честно говоря, где там эмпатия в «Оппенгеймере». То есть, ну, там чисто, как это сказать, шизоиды, которые решили, в общем, повеселиться, да, и которые шизоиды на службе у психопатов, скажем так. Вообще это традиционно, это, по-моему, вся история так построена на том, что люди, которые, как там, подлецы, пользуются идеалистами. И, в общем, вот в «Оппенгеймере», по-моему, это же показано. Как устроена связь сознания с эмоциями и ее отсутствие. Но это немножечко не по теме. Давайте потом, уже когда будем разбирать, сейчас, может быть, чуть-чуть яркости тут добавлю и покажу вам дальше. Продолжим разбирать по поводу этого исследования. Так, продолжаем. Яркость. Угу, отлично. Итак, друзья, мы остановились на том, что есть, в общем, вот у нас это скрытый нарциссизм, вот у нас явный нарциссизм, грандиозный. Вот мы сейчас поговорим о вторичной психопатии. Вторичная психопатия, она у нас находится на пересечении скрытого нарциссизма. Видите, что часть скрытых нарциссов делегирует, да, в темных эмпатах своих представителей, часть пограничных личностей пересекаются с темными, с вторичными психопатами, и они также обладают чертами тревожности. Часть из них обладают повышенной тревожностью и пересекаются с тревожным. Ну, это не расстройство личности тревожное, а просто обладают повышенными тревожными чертами. Таким образом, вторичные психопаты у нас обладают чертами пограничного расстройства личности, скрытых нарциссов и тревожных. Что собой, значит, по описанию фактор 2 психопатии? Он представляет собой антисоциальное поведение, пониженную способность к контролю импульсов, это уже было сказано, да, антисоциальное поведение и, в общем, повышенную эмоциональность, в принципе. И вот мы видим то, что как раз-таки объединяет со всеми
повышенная со всеми вот этими факторами, которые я перечислила. То есть повышенная тревожность, она как раз-таки порождает вот эту эмоциональную нестабильность, у них пониженный контроль, то, что объединяет их с бордерлайнами, это вот неспособность к стабильному существованию. Это один из критериев психопатии, в принципе, вторичной психопатии и вообще по списку Хейера. Это беспорядочный образ жизни, неспособность контролировать свои отношения, эмоции и вообще образ жизни. Вот это вот то, что объединяет пограничные и вторичную психопатию. Ну и, собственно, скрытый нарциссизм, то есть это склонность прикидываться таким слабым, что-то требовать у других, манипулировать. Ну, то есть не такая манипулятивность, как у грандиозных эксплуатаций, а склонность получать ресурс вот таким вот образом. То есть не проявление силы, а наоборот, не на подавление, а наоборот, на то, чтобы тебе помогали. Вот, в общем, что представляет из себя вторичная психопатия. И она, как было сказано, не обладает теми нейронными коррелятами, которые есть у первичной психопатии. То есть вот те особенности, а вы, наверное, знаете эту картинку, я вам сейчас ее еще раз покажу, мозга психопата вот, и нормального человека, да, этот снимок вроде как Джеймса Феллона, по крайней мере, под таким таким как бы позиционированием они его популяризировали. Вот мозг нормального человека, и это его префронтальная кора, да, вот вся лобная часть, вот наша зона, которая отвечает за волевой контроль, контроль эмоций. Вот она у нормального человека, вот она у психопата, якобы у Джеймса Феллона. Вот таким вот образом. То есть видите, что намного понижено, если тут у нас, насколько вам хорошо видно, если тут у нас зеленая, тут где-то красная, это, в общем, вообще активность коры пониженная. Тут вот она сниженная, вот та самая лобная кора, она синяя. Это вот так на МРТ выглядит, в общем, пониженная активность. И тут пониженная префронтальная активность мозга при первичной психопатии. То при вторичной психопатии такого не наблюдается. То есть там обычная активность мозга, но при этом часто происходит гиперактивность миндалины. Миндалина тут не обозначена, но она вот здесь вот, ну, кстати, да, вот срединной структуры мозга, вот это вот и миндалина вот тут находится. И она, в общем, есть два, скажем так, неврологических таких источника импульсивного поведения. Первое – это чрезмерная активация миндалины, чрезмерное возбуждение, и то есть просто она настолько велика, что ну, префронтальная кора не может ее подавить, да, это тут импульсивность, состояние аффекта. Это один вариант. А второй вариант, когда активность ее может быть снижена, но контроль сознания, как раз-таки вот эта вот связь с эмоциональной связь, то есть с сознательным контролем, она понижена. То есть недостаток регуляции, недостаток вот этого ингибирования сознательного, либо же повышенная эмоциональность. Вот два источника, которые отвечают за импульсивное поведение, и вот они как раз представлены в первичной, вторичной психопатии, а результат один и тот же, то, что человек проявляет антисоциальное поведение. Ну, только в случае первичной психопатии его агрессия обычно является инструментальной, контролируемой, спланированной, а в случае с вторичной психопатией это такая вот она импульсивная, несдержанная, обычно спровоцированная. То есть когда человек не может там где-то ввязываться постоянно в драки, где-то постоянно, в общем, его провоцируют кто-то, да, он все время где-то дерется, что-то ворует, то, что ему захотелось, вот импульсивно и так далее. А первичная, это вот часто, если говорим там о том, как описывают в культуре, первичная психопатия, это обычно всякие там наемные киллеры, убийцы, которые там спланированы, ну или какие-нибудь там женщины-травители, которые планируют, в общем, чистку своего окружения, вот таким вот образом. То есть вот чем отличаются эти два типа психопатии, как они соотносятся с другими расстройствами. В общем, мы с вами вот это вот обсудили. То, что касается еще, есть, это мы говорим, конечно, о том, ну, то есть какие корреляты, то есть смотрят мозг, видят определенную
активность, да, и делают вид, ну, как делают вывод, смотрят много людей и делают вывод, что есть определенная там корреляция между мозговыми процессами в мозге, в структуре или функциях и между определенным поведением. Вот как проводятся эти исследования. Есть еще такие же точно исследования, которые проводятся, например, с, скажем так, генетическими, различными вариантами генетических изменений. Ну, например, вот еще просто, чтобы как бы так для общего образования сюда, чтобы было понятно, что, в общем, много чего, много биологических основ есть, да, у антисоциальности. Это еще, например, связь с различными генами, которые контролируют обмен нейромедиаторов, нейрогормонов. МАО известный ген, который отвечает за распад нейромедиаторов моноамина. Вот пониженный как раз-таки вот этот вот, я буду отвечать еще на вопросы, вот как раз-таки пониженная активность вот этого вот МАО, которая не может расщеплять нейромедиаторы, она как раз-таки тоже связана, как раз-таки это называется, почему МАО, в честь племени Маури, да, они такие были воинственные, и вот как раз-таки вот мутация этого гена, она связывается с повышенной такой вот воинственностью, активностью. То есть что еще выявлено? Выявлена повышенная, то есть чувствительность к тестостерону у этих людей. Повышенный тестостерон, он отвечает, как известно, ну, непосредственно за агрессию, за такую вот склонность к доминированию. То есть вот и грандиозный нарциссизм, и первичная психопатия, они, скорее всего, связаны с повышенным тестостероном. И при этом пониженным серотонином. Пониженная чувствительность к серотонину из-за, опять-таки, мутации в серотониновом транспортере, гене, который отвечает за транспорт, за транспортер серотонина, вы поняли, да? Серотонин это такой как раз-таки нейромедиатор, относится к числу эндорфинов, которые оказывают такое расслабляющее, успокаивающее влияние на эмоциональное состояние. И вроде как вот как комбинация вот этих вот двух факторов, повышенная чувствительность к тестостерону, повышенная тестостерон и пониженная чувствительность к серотонину, она тоже создает вот такое вот психопатическое поведение. И, кстати говоря, Джеймс Феллон, который вот нейроскан, которого показывала доктор-психопат, он обнаружил у себя тоже и мутацию в этом транспортере серотонина. То есть эта генетическая предрасположенность у него тоже была. И еще раз в очередной раз о нем напомню, то, что у него в роду он сам нормальный человек, то есть обычный, нейротипичный, веселый, как положено быть первичному психопату. И, но у него в роду сколько-то там, то ли 9, то ли там что-то такое, около того, человек были убийцами, преступниками, причем достаточно какими-то тяжелыми. Вот, то есть вот эта вот наследственность, она все-таки, видимо, имеет какую-то биологическую природу. Вот, это то, что касается концепции первичной психопатии. Значит, и надо, наверное, значит, по поводу того, когда она возникает. Вот исследование, которое я не встречала других исследований по этому поводу, но, допустим, Кент Килл в своей книге описывает исследование, в котором им удалось просканировать мозг подростков. Вот они очень надеялись на это, потому что, ну, как вы знаете, психопатию раньше есть, да, кондуктивное расстройство поведения. Кстати говоря, оно вот часто предшествует психопатии, да. В детстве не ставится психопатия, ставится расстройство поведения, и вот оно как раз-таки может предшествовать дальнейшему антисоциальному поведению. И вот им удалось просканировать подростков, которые имели уже какое-то вот это кондуктивное поведение, которые содержались в этих, как это называется, там, интернатах или каких-то исправительных учреждениях. И вот они обнаружили, что вот эти изменения в мозге, в паралимбической системе, они есть уже у вот этих подростков, то есть людей, которые не достигли там возраста подсудимости, осудности, как это называется. Вот, но у них уже есть эти изменения. То есть пока, насколько я понимаю, самые ранние сканы, они относятся вот как раз-таки к этому подростковому возрасту. Если они раньше, неизвестно, но почему-то считается, что это врожденные изменения. Врожденные младенцев, естественно, никто в МРТ не сует и не сканирует, и как бы
нарушение поведения у них не определяется, поэтому как бы это наверняка сказать нельзя. Но поскольку эти изменения, они очевидно имеют как бы под собой какую-то генетическую основу, к минимум предрасположенности, и проявляются с подросткового возраста, считается, что это вот ранние проявления чуть ли не врожденные. Но это не установлено. Генетические изменения, то, что я говорила по поводу мутации нейромедиаторов, они все-таки это генетические, да, особенности. И по поводу того еще, как вторичная психопатия. Давайте сначала, значит, я почитаю вопросы, а потом поговорим, если что, о вторичной психопатии, о том, как это может быть приобретено, потому что в пользу этого, конечно, тоже есть аргументы. Так, смотрите. Посвящена вместе. Дауни гениально сыграл. Это что-то другое. Как устроена связь сознания с эмоциями. Сергей. Вот смотрите, есть такое предположение: скрытые нарциссы в противоположном грандиозном не могли получить достоверного нарциссического ресурса, из-за чего у них чувство собственной ничтожности сформировалось. Мы можем говорить все, что угодно, предполагать любые вещи, любые варианты. Это то, чем занимается психоанализ со времени своего основания, но это никак не подтверждено. Мы, да, можем предположить все, что угодно. Это называется гипотеза, но потом мы ее должны проверить. Проверено это не было, и нет доказательств того, что нарциссы формируются таким именно образом. У меня еще не было видео о нарциссах, но я собираюсь сделать. Есть исследован тоже при нейросканировании, скажем так, связь некоторых неврологических коррелятов с нарциссизмом тоже обнаружена. Непонятно, то ли эти изменения являются первичными, то ли они являются уже вторичными из-за их образа жизни. Причем при нейросканировании четко отличается дефицитарный нарциссизм и грандиозный нарциссизм. То есть это действительно разные неврологические состояния. Их объединяет только то, что, скажем, поведенческое проявление, только то, что люди считают их, скажем так, что они одинаково высокомерны. Вот таким вот образом. То есть, по сути, другой связи между двумя видами нарциссов в принципе это не существует. Это вот только наша такая моральная оценка их. Ну вот, а все моральные оценки, они служат для выдвижения гипотез, потом, которые опять-таки нужно проверять. Возможно, что так и есть. Ну вот, часто, то, что очень часто показывается, это вот касается как раз связи с, допустим, той темой, которую мы обсуждаем, связи с психопатией. Часто, допустим, серийным убийцам им ставят несколько расстройств личности, множественные, там особенно те, которые, посмотрите, я много разбираю убийц в видео втором о психопатом, как распознать психопата. И вот у большинства этих людей, серийных убийц, у них стоит и нарциссическое расстройство личности, и антисоциальное расстройство личности. И очень многие из них, да, некоторые из них действительно были из неблагополучных семей. Ну вот как это описывают обычно, то, что самые страшные, такие самые злокачественные убийцы, они выходят из благополучных семей. То есть там нету вот этого вот фактора. То есть есть некоторые, ну, опять-таки, это предположение того, что грандиозный нарциссизм, он формируется при воспитании такой по типу кумира семьи, да, то есть при повышенных требованиях и повышенном, как сказать, внимании и таком вот восхищении со стороны родителей. Но, опять-таки, это все не особо-то проверено и доказано, потому что сложно проверить, да, как это в процессе развития происходит. Но вот как раз-таки на вот людях, которые уже попались, на убийцах, на преступниках, это все можно проверять. И вот там, я такая, как говорю, закономерность, то, что склонность к антисоциальному поведению, она, безусловно, связана с неблагополучным детством, но самое пиковое значение это обычно то, что не предполагает никакого там никакой детской травмы, скажем так. Это благополучные семьи с высоким статусом. И вот то же самое, кстати говоря, ну вот как, почему мы часто возвращаемся к случаю Джеймса Феллона, потому что это такой уникальный случай, когда человек, который сам занимался изучением психопатии, я не знаю, если на его месте, я бы, конечно, так хайпанула, просто это выглядит как какое-то уникальное совпадение. То есть он сам изучал психопатов, обнаружил, что он психопат. В общем,
Поэтому это вот дает нам очень много материала. Он написал книгу «Психопат внутри», значит, изнутри, да, можно ее тоже посмотреть в переводе, почитать, ну, я имею в виду, что с переводчиком, потому что она только в английском варианте существует. И вот как раз-таки там показано изнутри то, как будто бы обычный человек, который не имеет антисоциального поведения, как он в себе рефлексирует вот эти вот психопатические черты, а он их все-таки рефлексирует. И они как раз-таки связаны вот с той самой, если дальше мы будем говорить о результатах вот этого видео, то они связаны, первичной психопатией, грандиозный нарциссизм, они связаны с гипоманией или манией, то есть это с повышенным настроением, с пониженной депрессивностью, с отсутствием чувствительности к пониженным, скажем так, страхам, пониженной тревожностью и отсутствием страха наказания. Вот это такой комплекс, который объединяет вот эту вот первичную психопатию. Вот можете себе представить, в общем, наша задача, это же какой-то, скажем, практический выхлоп, да, из этого стрима получить. И вот можете себе представить портрет, такой вот усредненный портрет первичного психопата. Почему говорят, что много в политике, много в бизнесе? Потому что вот действительно такие люди, которые харизматичны, обаятельны, поверхностно общительны, отсутствие страха и, в общем, вот всех вот этих социальной тревожности, все такое. Очень, если это касается уже такого аспекта нарциссизма, больше мы говорим, очень пользуются успехом противоположного пола, очень сексуально привлекательные и манипулируют этой сексуальностью, потому что знают, что это лучший способ манипулировать, да, из видео на канале вы знаете, что любовь, сексуальные отношения — это одна из самых сильных мотиваций, поэтому глупо не использовать этот инструмент. И поэтому тут о том, что искать даже у них какие-то сексуальные девиации, то, что часто делают, вот опять-таки психоаналитики, то, что у них такие там вот зацикленность на сексуальности, это там из каких-то неразрешенных конфликтов с родителями. Да это просто, этим просто манипулировать, вот и все. То есть я сталкивалась с грандиозными нарциссами, которые, да, вот используют эту сексуальность как инструмент, но это потому, что это безотказно работает. Потому что он каждую первую женщину может просто этим подцепить. Вот и все. Точно так же манипулируют они людьми своего пола, да, потому что существует, ну, не имею в виду секс, я имею в виду, что вот эта вот харизматичность, вот это вот дружеское такое отношение, и они практически всегда пользуются успехом в обществе. Вот то, что есть у нас, вот, в общем-то, первичная психопатия. Вторичная психопатия — это такие, если мы перейдем к их обсуждению как вот личностному, как составить какой-то психологический портрет, чуть позже это тоже сделаем, тоже попробуем подобрать. Может, вы мне подскажете какие-то примеры, потому что с этими примерами похуже, потому что это не настолько яркие и экспансивные личности, их поменьше. Так, что погруженность в тему. Ну, мне просто это было интересно. Я это изучала. Кроме того, я вам скажу, что я изучала не только, я изучила теорию глубоко, потому что есть что изучать. На самом деле, вот этот вопрос, почему люди ведут себя плохо, он на самом деле не очевиден. И с точки зрения биологии он очень интересен. Почему вроде как социальные существа ведут себя антисоциально. И поэтому это стоило того, чтобы погрузиться. С другой стороны, я действительно, ну, вот, находила таких людей в жизни. То есть я общалась с ними, они мне попадались, и это тоже интересный опыт общения. Есть у вас статистика о том, воры к какому типу относятся? Ну, смотрите, воры бывают разные. Воры, в общем, не обязательно психопаты. У меня лично статистики нет, но она есть, конечно, в интернете есть много исследований, я вам скажу, по этой теме, и среди Смотрите, есть склонность у первичных, вторичных психопатов к разным видам преступлений. И если речь идет о первичной психопатии, то это обычно более тяжелые преступления. То есть это, как мы говорили, это серийные убийства. Это какие-то, то есть если уже человек стал на этот путь, у которого нет вот этих вот тормозов, да, и у него есть какая-то своя цель, то он ее достигает, у него нет никаких ограничителей. Это крупное, вот как в
видео я тоже приводила пример бизнесмена, этого миллионера, который обогатился на фармбизнесе, на лекарствах против рака. То есть у него есть такая возможность, у него нет никаких моральных ограничителей, у него нет страха, а это огромная инфраструктура, на которой можно, то есть, получать оттуда деньги. Точно так же, ну, то есть вот самые крупные аферы, мошенничество, они вот связаны, теракты, они связаны как раз-таки обычно вот с людьми, у которых первичная психопатия. То есть если они могут держать себя в рамках, они могут не переступать эту черту закона, но если они решили, что это им нужно, ну, там какая-то комбинация среды, генов, обстоятельств сложилась, то они более тяжелые преступники. Есть, кстати говоря, ну, наверное, не будет. Нет, приведу пример, почему это интересно. Пока вот тут у Кента Килла, у него приведен пример тоже серийного насильника. Не помню, был ли он убийцей, но смысл в том, что он был действительно серийным насильником, и он, в общем, у него был высокий уровень IQ, и он попался, когда он дал своей жертве свои контакты, номер телефона, потому что она ему сказала, что, в общем, ей понравилось, и она хотела бы встретиться с ним еще, и он ей просто дал свои контакты. Это вот пример того, что такое отсутствие эмоционального интеллекта, то, как раз-таки математический интеллект, формальный интеллект, IQ может быть на высоком уровне, а эмоциональный интеллект отсутствует, и вот этот человек просто вот так вот дал женщине, которую он изнасиловал, дал свои контакты, потому что он действительно поверил в то, что, в общем, ну что, ему понравилось, ему же понравилось, значит, и ей понравилось, почему они не могут снова встретиться. Это пример того, как работает вот логика у человека с отсутствующим эмоциональным интеллектом. И у него он приводит то, что были максимальные одни там, ну, то есть выше среднего балла по IQ, и максимально высокие по списку Хейера. То есть он был действительно таким очень ярко выраженным психопатом. Ага, а то, что касается воров, смотрите, давайте сразу скажем то, что в тюрьмах психопатов порядка 20-25%. То есть 70-75, или сколько это там, 75-80% это не психопаты. Это люди, которые не имеют психопатии. По крайней мере, первичные. То есть часть из них, да, социопаты, часть из них просто люди, которые совершили, то есть обычные люди, не психопаты, без антисоциального расстройства личности, они тоже могут совершать преступления. Это тоже то, что мы должны понимать. То есть, но менее тяжкие, менее рецидивирующие, такие вот, скажем так, меньшие по тяжкости преступления, это вторичная психопатия, так больше коррелирует с этим. Кроме того, у них как раз бывают больше рецидивов из-за того, что они импульсивны, но они менее тяжелые. Ну, допустим, там частые драки, частое воровство, частое какое-то импульсивное изнасилование, например, под действием психоактивных веществ. Вот то, что под действием алкоголя или каких-то вот, ну, чего-то такого похожего, вот это как раз-таки, это вот то, что больше соответствует социопатии, вторичной психопатии. Меньше планирования, меньше контроля импульсов, больше эмоциональность в поведении. Вот это вот все. Это то, что, помните, я недавно говорила, что у меня как раз была, я писала работу небольшую обзорную по сексуальным преступлениям, и там вот четко тоже прослеживаются вот эти вот два паттерна. Одни рецидивисты, которые на постоянной основе, которые имеют свой преступный стиль, которые более дерзкие, которые не боятся, у которых больше преступное мастерство, и вот они, ну вот, похожи, да, психологически на вот этот конструкт первичной психопатии, и более такие, которые где-то выпившие, не подумавшие, в общем, на кого-то нападают, или там дома у себя совершают какие-то преступления. Вот это то, что ближе ко вторичной. Вот таким вот образом. Ну, то есть, и кроме того, могут же совершать преступления люди, которые не являются психопатами, для которых это, которым там действительно там понадобилось украсть. Они приняли для себя такое решение, что, ну, сейчас они украдут. Или там, в общем, они с кем-то там подрались на какой-то идеологической почве. Это же, ну, тоже драка, тоже преступление, тоже за это можно попасть в тюрьму, но это не является психопатией, чтобы не было такого стереотипа, что как будто в тюрьмах сидят только психопаты. Так, как относитесь к Сэму Вакнину? К Сэму Вакнину хорошо отношусь, потому что его интересно смотреть. Значит, несколько аспектов, которые у Сэма Вакнина. Ну, во-первых, он то есть специалист в своей области, и он успешно читает лекции. Во-вторых, его область — это
психология и что-то связанное с психоанализом, да, я не знаю точно, какое это направление психологии, но определенно оно связано с каким-то, или такая аналитическая психология, в общем, которая связана с вот анализом внутреннего мира. Но у него есть большая выборка нарциссов, которые он исследовал, но она как-то, вот я не вижу исследований, в которых она как-то количественно охарактеризована, в которых есть вот какие-то вот такие вот выкладки. То есть он описывает все, опять-таки, это с позиции их внутреннего мира. И непонятно на самом деле, ну, то есть, что это за нарциссы. Кроме того, он очень много в своей работе, в своих исследованиях и в том, что он рассказывает на своем личном примере, на примере своего внутреннего мира. А как оказывается, кстати говоря, вот это тоже аргумент в пользу того, что мы сегодня разбираем. При нейросканировании оказалось, что Сэм Вакнин тоже является первичным психопатом. То есть вот то, что, ну, это как раз-таки аргумент за то, что грандиозный нарциссизм, а он грандиозный церебральный нарцисс, и первичная психопатия не связаны. И вот мы увидели еще одно подтверждение того, что вот один человек еще как бы продемонстрировал нам эту связь. Но все то, что он рассказывает, вот эти вот все травмы, во-первых, это его субъективный опыт. И он, мне кажется, тоже обладает таким экстраполяцией, да, он переносит на всех, на других свой жизненный опыт, определенная проекция, мне кажется, у него существует. Это первое. А второе, то, что есть грандиозные нарциссы, которые не являются психопатами, и весьма вероятно, что эта модель для них не подходит. Вот таким вот образом. Ну, а так, как я могу? Он специалист в своей области, там, профессор и так далее. Ну, то есть формально я ничего не могу сказать. Я не профессор, не из его области, то есть я его оценивать как-то объективно не могу, а могу ну, вот, субъективно оценить. И вот я вам только что рассказала, как я думаю, то, что вот у многих специалистов в области, ну, понятно, но в то же время у него достаточно высокий уровень интеллекта, и он, ну, разумно рассуждает, да, логично. В общем, все его советы тоже сводятся к тому, что просто уходите от нарциссов, и все, если вы распознали нарцисса. В общем, у него много чего посвящено тому, как нарцисс чувствует себя, тому, как, то есть вы можете его распознать, ну, немного меньше, да, и все советы сводятся к тому, что уходите. Ну, логично, ничего не добавишь. Но самое главное то, что он, как настоящий первичный психопат, который умеет обернуть все свои недостатки в достоинство, он классный бизнесмен, и он отлично построил на этом себе карьеру, имя, и, в общем, ну, в этом плане он молодец. Можно сказать, насколько он вот как раз-таки адаптивен, то есть насколько он свой вот этот вот личностные особенности использует в качестве адаптивного преимущества. Вот, и это, кстати говоря, еще раз о том, что вот если мы говорим о психопатии, что это не всегда преступление, да, и то, что высокофункциональность личности, любой личности, психопатической или нет, она характеризует то, можем ли мы в принципе адаптироваться. То есть любой человек, вот мы много говорим о шизоидах, допустим, на канале, точно так же высокофункциональный шизоид, он адаптируется, прекрасно адаптируется в обществе. Это вот то, что отличает расстройство личности, допустим, от нерасстройства, да, или там, ну, какую-то легкую степень. То, что человек с любыми характерологическими особенностями, если у него хватает интеллектуального, какого-то морального ресурса для того, чтобы адаптироваться, он адаптируется, каким бы он ни был. И там у Сэма Вакнина, у него вообще, по-моему, тяжелое там детство. Там было физическое насилие, какой-то абьюз, в общем, что-то там многодетность, и у них там недостаток, дефицит ресурсов и так далее. Но, тем не менее, как видите, он все это смог превознемочь. Чуть-чуть шизоиды. Все чуть-чуть шизоиды или не обязательно? Ну, я думаю, что, как мы же обсуждали это, думаю, что большинство... Во-первых, большинство людей пришли по видео о шизоидах, это факт, я же вижу статистику, то есть самое просматриваемое видео это плейлист шизоиды. И что еще? А потом мы вот делали с специалистом по шизоидам, нет, специалистом просто, он психолог, клинический психолог Анатолий Дробаха, и мы с ним делали совместное видео и говорили о том, что он тоже сделал он просто сделал свою анкету, проводил там свое исследование, порядка 300 человек прошли, и вот, то есть люди, которые прошли эту анкету, большинство из них имеют как раз-таки шизоидный тип характера, или там тип адаптации, это по-разному это можно называть, ну, то есть это люди, которые интересуются вот этим вот по-любому внутренним миром, как все устроено,
Так что да. Упустила к чему пример. Например, нужно думать какого-то человека, который обладает уязвимым нарциссизмом, пограничностью, это какая-то вот публичная личность или герой фильма, в общем, тот, кого все должны знать. Надо думать эти примеры. Если парень на первой встрече пытался душить и кусался, можно ли говорить, что он психопат? Нельзя говорить, потому что для психопатии есть четкие критерии. Вот посмотрите, критерии, например, по списку Хейера, МКБ, ДСМ, то есть кусался, что там еще пытался душить, это вот два, это, допустим, склонность наносить физическую боль, причинять физическую боль другому. Тогда свидетельствует о наличии садизма в характере, но это только один критерий, должно быть несколько. Хотя есть ведущие, кстати говоря, без которых не обходится, которых достаточно для постановки. Понимаете, в чем дело? Это же вопрос того, как относятся партнеры, в принципе, если для людей, для нормальных людей, вот как раз опять Анатолий Дробах, который я вспоминал, у него вот вышел вебинар о том, что такое перверсивная личность. И вот я поддерживаю его точку зрения, в общем, это его личная точка зрения, которая основана на французском психоанализе. У нас опять психоанализ, но тем не менее. О том, что и этому есть другие подтверждения, если надо, я уже буду говорить об этом, хотя это уже в сторону, о том, что, в общем, для зрелой личности, для нее нормально, в общем, допускать некоторые, это вот к теме, кстати, темных эмпатов, для нее нормально некоторые проявления такого, как бы, плохого поведения. Ну, что значит плохо? Это вот все вот эти вот какие-то сексуальные игры, это какая-то возможность оказать отпор, проявить агрессию там, где нужно. То есть, и вот мы же не зря говорим об этих всех бизнесменах, топ-менеджерах, то есть они же тоже на самом деле по головам, но они это все сдерживают, они находятся в рамках закона. Люди, которые там играют в какие-то сексуальные игры, проявляют агрессию где-то там вот в межличностной сфере, они не переносят это на всю остальную, скажем так, свою жизнь, да, те, о которых мы говорим, которые являются нормальным здоровьем. То есть как раз-таки вот личностная зрелость, это когда у тебя дозревает уже окончательно там префронтальный кортекс, очень грубо говоря, который уже позволяет тебе контролировать все проявления. То есть ты обладаешь эмоциями, ты осознаешь свои эмоции, ты можешь способен к межличностному контакту, но ты знаешь границы этого проявления. И вот это вот как раз и есть зрелая личность. И, то есть непонятно в каком контексте. То есть если на вас действительно нападали и кусали, но я думаю, что если бы это было вот по-настоящему, наверное, вы бы не писали об этом в вопросе в чат, наверное, вы в полицию бы заявили, правильно? Если, то есть вас там пытались душить и кусать на первом свидании. Вот это вопрос, опять-таки, оценки, насколько мы адекватно должны оценивать то, что с нами происходит. Бить нарцев или не бить? Зачем их бить? Если вам они не нравятся, просто уходите от них. Они будут догонять, кстати говоря, потому что у них вот это вот есть такое желание доказать, да, свою, то есть они должны очаровать абсолютно всех. И они будут догонять, если вы просто будете от них уходить, но если вы будете бить, это, кстати, ничего не делает. Особенно если первичный психопат, у них нет страха, и они не боятся, в общем, наказания. Это все такое. Если он что-то себе решил, то он будет пробивать стену, сколько ему нужно, пока не пробьет. Но если это, допустим, грандиозный нарцисс, который сочетает в себе вот уязвимый нарциссизм, то те, о кем говорят психологи, то ему просто можно надавить на его эго, подвергнуть его чувство собственного достоинства, в общем, подвергнуть эту гениальность сомнению, и он сам от вас уйдет. Вот это такой вообще очень легкий. Я не понимаю, почему проблема с нарциссами, по крайней мере, вот с теми, с которыми я сталкивалась я. От них очень легко. Как отделаться от нарцисса? Я вижу такие видео. Элементарно, просто, подвергните сомнению гениальность его, не просто, только если вы действительно в это верите, если вы видите, что он, фрик, да, что он это все создает, то есть вот искусственно или преувеличивает, просто укажите на это, вот высмейте это там, и все, и он сам уйдет. Самый простой способ, как отделаться от нарцисса вообще, то есть вот тема, по-моему, надуманная.
Так, я не психопатка. Хорошо. Все суперуспешные мужчины, психопаты или нарциссы? Ну, вроде как нет. Психопатов по статистике, по разным оценкам, от 1 до 4% популяции. От 1 до 4. Это зависит от того, я думаю, ну, во-первых, разные группы, там исследователи это проводят, ну, от того, как отвечают, наверное, и от того, вот, насколько включается, что подразумевается под психопатией, то есть конкретно вот такая клиническая психопатия, то ли какая-то более мягкая форма тоже. Ну, вот подумайте, там, ну, в среднем пусть будет 2%. 2% психопатов. Что вы понимаете под успешными людьми? Ну, то есть успешный там, допустим, какой-нибудь завкафедры это успешный человек. Если да, то таких как бы тогда психопатов должно быть намного больше. А если там психопат это президент, но вот выборка американских президентов демонстрирует, что там действительно очень смещение есть тенденция, да, к занятию таких вот высоких постов. Вот я, например, очень люблю сериал «Карточный домик». Вот там прям хорошо показано, как первичные психопаты борются за власть. Вот мне вообще, ну, по-моему, очень реалистично. Из вот того, что я смотрела, читала, очень похоже на проявление первичной психопатии. Вот это хладнокровная, инструментальная агрессия, манипулятивность, достаточно высокий при этом вот такой интеллект. Так что да, вот хорошо показано. Это вообще... Бывает и так, бывает и сяк, Михаил Иванов. А с биологическими системами всегда так. Получается, что бывает так много исключений, с которыми система не работает. Да? Это вообще, возможно, единственное, что нужно работать, нужно знать о биологических системах, о том, что они работают с шумом. А наша попытка каким-то образом классифицировать, она, ну, то есть это просто модель, это не то, как оно есть на самом деле, это просто наша модель того, как оно функционирует на самом деле. Это же не то, как есть на самом деле. Вот находим мы какой-то неврологический коррелят, вот это уже хорошо. В случае вот с психопатией, с нарциссизмом, например, но опять-таки мы не знаем, это первично возникло или первично возникла какая-то личность, у которой вот таким образом вот зародилась в какой мысль стать грандиозной или стать там самым великим там убийцей или самым великим художником. И потом уже эта мысль заставляет таким образом функционировать мозг, что он наращивает определенные. А так-то тоже работает. Зоны мозга меняются в ответ на ту информацию, которую они получают. То есть вот то, что мы видим на нейроскане, это не факт, что это первично, это может быть вторично. И показано, вот, допустим, социализацию приматов, показано, что у них вот эти зоны мозга, которые отвечают за социализацию, которые у нарциссов там тоже увеличиваются, что они в ответ на рост группы, они наращиваются. Но это со всем остальным. Ну, допустим, вы начинаете рисовать много, и у вас увеличивается зона, которая там отвечает за рисование. Ну, вот так вот это тоже работает. Так что, да, да, биологические системы, они работают с шумом, а все наши модели, это только наши модели, наши предположения, которые нужно проверять. Ну, то хорошая модель или плохая зависит от того, насколько она соответствует, вот, насколько велика вероятность случайного получения этого результата. То, что мы говорили о статистике. И кроме того, когда мы говорим о каких-то вообще системах искусственных, у нас есть когнитивные искажения, о которых мы тоже говорим, и у нас есть риск, когда вот мы распределяем кого-то, это психопат, это не психопат, это нарцисс, мы используем, на самом деле, подвержены влиянию ложной кластеризации. Помните, когда мы просто предполагаем, это предпоследнее видео на канале, если что, кто не посмотрел еще, то мы попадаем под вот эту вот иллюзию нашего сознания, которую мы якобы выделяем какую-то одну главную черту, а она к этому подвязывает, уже мы, ну, как бы сознательно подвязываем, что еще какие-то другие признаки к этому подвязаны. Допустим, видим наглого человека и думаем, ага, он психопат, значит, он еще одновременно и жестокий, и корыстный, и безжалостный, и вот все такое. А он просто может быть наглый и добрый на самом деле, и ничего больше за этим не стоит. Это то, кстати говоря, за что ругают вот этот современный подход такой
к диагностике психопатии, на то, что ее путают со многими состояниями с СДВГ, с гипоманией, то есть то, что она пересекается с многими этими состояниями. Ну, потому что, да, эти черты, они определенным образом скоррелированы. То, что и действительно СДВГ вносит свой вклад, да, в формирование психопатической личности. Вот, точнее, как это сказать. Ну, в общем, там эти паттерны встречаются, вы поняли. Как проявится психопат, если он выражен в любящей и здоровой семье? Смотрите, отличный вопрос. Да, мы переходим к следующему, к приобретенной, да, психопатии. Может ли быть приобретенной психопатии? Посмотрите, он будет выглядеть вот как Джеймс Феллон, я не знаю, сколько он раз икает, да, уже за все, да, он сам на это пошел, нарциссы это любят. Вот вам пример человека, который первичный психопат, и который вырос в любящей, у него хорошая любящая семья, и он об этом говорит. Есть другой пример, вот, который мы вспоминали, это Сэм Вакнин. Это тоже первичный психопат, который вырос в плохой семье. Значит, они оба успешны, оба социально адаптированы, но один субъективно ощущает себя счастливым, вот Джеймс Феллон, который в хорошей семье, а Сэм Вакнин ощущает себя несчастным, но в то же время он развил себе вот эту гиперкомпенсацию, вот этот свой грандиозный нарциссизм и как бы живет с этим, компенсируется таким образом. Хотя, по идее, первичные психопаты, вот по данному исследованию, которое мы обсуждаем, они вроде как понижены, у них депрессивные черты, пониженная тревожность, но вот видите, вот Сэм Вакнин, он вот такой вот, у него личностный дискомфорт есть, о котором он много говорит, но он его компенсирует успешно, то есть он вполне, то есть нормально себя ведет. Убийцей он не стал, там каким-то антисоциалом не стал, может, максимум какие-то там БДСМ себе позволяет. Хотя он говорит, что он асексуален, как все церебральные нарциссы. То есть может вырасти, да, нормальный человек, но это не является гарантией. То есть развитие психопатии на базе предрасположенности предполагает негативное влияние. В то же время существование вторичных психопатов говорит о том, что не обязательно вот эта вот предрасположенность именно в виде какой-то мозговой предрасположенности, она существует. Может быть, основой для формирования вот такого антисоциального расстройства личности, будем говорить, может быть просто темперамент. Ну, что такое темперамент? Например, холерический темперамент, вот показано, что он способствует, то есть, опять-таки, это люди, которые склонны изначально имеют импульсивную натуру, импульсивную способность повышенно реагировать и повышенную гневливость. Вот в неудачных условиях, скажем так, в агрессивной среде, они имеют большую склонность к психопатизации, к развитию вот этих вот, ну вы поняли, антисоциальных наклонностей. И это вот показано как раз-таки на вот многих вот этих убийцах, Ричард Рамирес, там кто там еще, Тед Банди, вот у них было вот ужасное детство. У них были, ну, кстати говоря, ну вот Рамирес, он точно не первичный психопат, он такой эмоциональный, вот он как бы аффективный такой. Банди, у него там тоже куча расстройств личности. Непонятно, то есть насчет него. Ну вот, по крайней мере, там точно тяжелое детство. Женщины тоже, женщины, которые вот эти серийные убийцы известные, там Кен и Барби, вот была такая пара супружеская, не помню, как их фамилия, в общем, которые тоже многих там девушек затаскивали, в общем, и убивали в итоге. Вот у них у всех было ужасное детство. Это, то есть, там прям-таки насилие, прям-таки абьюз, прям-таки там продажа, торговля там за еду ими и так далее, вот, родителями избиений. И вот, в общем, все это тоже влияет, конечно. Это способствует психопатизации даже нормального человека, у которого есть какая-то, ну, скажем, ну, темперамент, потому что один может отреагировать развитием какого-то, ну, там, тревожного расстройства личности, допустим, да, а другой антисоциального. И вот это же холерический темперамент, кстати, мы это говорили еще в стримах старых о темпераментах, он способствует, в принципе, формированию всех личностей кластера Б. Истероидная, да, гистерионическая, это самое антисоциальное, нарциссическое, пограничное, вот повышенная склонность к формированию всех этих расстройств у холериков. И, в общем, да, это то, что касается влияния среды. И, кстати говоря, на животных тоже показано, вот у меня есть шотс, по-моему, на эту тему, о том, что вот буквально в 23-м году сравнили на крысах
как влияет стресс, эмоциональный стресс в присутствии матери и черепно-мозговая травма. И показали, что вот этот эмоциональный стресс в раннем детстве, который просто в присутствии матери, то есть когда мать перестает быть безопасным объектом, а это очень важно для ребенка, на обезьянах это показывали, да, то, как проволочная мать, насколько важно, чтобы у ребенка было вот это доверие к первичному объекту, ну, скажем, отсутствие стресса. И вот стресс любой, то есть это не обязательно там холодная какая-то мать, это просто какой-то громкий звук, который ребенок переживает в присутствии матери, и он, то есть, перестает быть расслабленным. Ну, в данном случае про крыс, когда речь идет, да, мы пытаемся это все антропологизировать. В общем, когда есть стресс в присутствии матери, развиваются нарушения мозга, которые вот как раз-таки приводят к тому, что к аналогам СДВГ, психопатии, то есть это пониженная реакция на страх, то есть повышенная агрессия, это вот то, что как раз-таки напоминает нам картину психопатии. Вот буквально недавно, да, исследователи вот смоделировали такую вот ситуацию, которая, в общем-то, очень напоминает то, что мы видим. И, возможно, это даже механизм формирования первичной психопатии, который у нас обозначает пониженный страх, да, и вот способность, может быть, просто вот в раннем детстве тоже какой-то стресс, который не был контролирован, он вот таким вот образом влияет. Но это только предположение, это исследование на животных, но оно, по крайней мере, доказывает то, что ранний стресс влияет, и влияет хуже, чем черепно-мозговая травма. То есть, если была травма, но ее благополучно там в дружественной среде ее залечили, то, в общем, это не дает таких серьезных последствий для мозга и для личности как следствие. О, сколько вопросов. Вы еще здесь? Я читаю вопросы с большой задержкой, поэтому может Гарри и Марат из «Один дома» социопаты? Может быть, да. Почему и нет? Так, как излечить шизофрению? Никак. Ну, есть же лечение-то оно разработанное. Вы же знаете, там нейролептики в зависимости от формы шизофрении, да, там разные лечения, но она не излечивается. Немного о шизофрении. Я, как таковой о шизофрении я видео не делала, но вот в первом видео о шизоидах там достаточно много я рассказываю о механизмах шизофрении. В частности, это генетические, рецепторные механизмы и как можно излечить то, что, ну, в некоторых случаях можно, ладно. В общем, смысл в том, что при шизофрении есть изначально нарушение рецепторного сигналинга, которое, в общем, ведет к неправильной передаче сигналов. Мозг накапливает неправильный, скажем так, опыт, искаженный опыт действительности. И это создает в нем ложные когнитивные схемы. То есть вот эти галлюцинации, это, во-первых, они как таковые, это неправильная интерпретация сигналов из окружающей среды, но кроме того, мозг создает, интерпретирует еще собственную реальность, скажем так, вот эти вот уже такие развернутые галлюцинации, допустим, когда то есть, когда речь идет о позитивных эффектах, это, по сути, альтернативная реальность. И лечение это, в общем, не придумано. Есть то, что подавляет, да, вообще передачу импульсов, оно, в общем, подавляет всю активность мозга, и оно убирает позитивную симптоматику, ну, а вот негативную симптоматику, в общем, ничего особо и не убирает. Таким вот образом. Так что да, пока лекарства от шизофрении вроде как не придумали. Слушала Лакнина, она сказала, вы слушайте меня, у вас будут проблемы с психикой или станете психологом. Но я его, вот, может быть, я слушала не очень внимательно. Кому, собственно, сексуальной депривации? Ну, там в качестве, как сказать, описания, это не диагностические критерии, а как бы в качестве описания, да, церебральный нарциссизм связан с сексуальными депривациями, шизоидное расстройство личности, там пониженный сексуальный контакт, а сексуальное девиантное поведение, так оно психопатам свойственно и нарциссам свойственно. Вот, кстати говоря, и стероидам, которые сексуально демонстративны, им не свойственно вроде как вообще. Так.
Ну, я ничего... У меня интернет такой, может быть. Это универсально для всех биологических систем. Наверняка можно найти более простые системы, которые лучше получается объять. Ну, чем ниже уровень организации системы, тем ее проще описать, и чем меньше элементов в нее входит. Знаете, как там, ну, немножко об этом так поверхностно я затрагиваю видео об эмерджентности. Ну, в общем-то, так и получается. Чем меньше в системе уровней, меньше элементов, тем проще она прогнозируется, описывается. Ну, это все хоть живая, хоть не живая. Но, в принципе, живые системы, они, дело в том, что не просто из-за того, что они несовершенны, потому что вот если мы уже говорим об уровне организма, о поведении, они настроены на определенную неточность. Знаете, как нейросеть тоже можно ее обучить, так что в ней заложить какую-то там вероятность случайности, ошибки. Вот также точно наши нейросети, они настроены с настройкой на случайность, и это обеспечивает как раз-таки адаптивность. И именно поэтому поведение не поддается такой строгой валидации. Знаете, кстати, этот тест, не тест, а исследование по психологии, по-моему, в 2015 году провели исследование 10 крупных психологических исследований, известных на то время, в которых полностью их пытались воспроизвести и получить те же результаты. И, в общем, получилось, что никакие там результаты не воспроизводятся в том же виде. И вот это, опять-таки, это все в сторону психологии полетело. Но на самом деле в защиту психологии можно сказать, что действительно живые биологические системы, а тем более человек это не биологическое, это биосоциальное существо, они очень сложно поддаются прогнозированию. Это из-за чего там всякие системы типа психотипирования, типа даже человек, который имеет медицинский диагноз какого-нибудь, допустим, расстройства личности, почему его поведение, скажем, они все вот эти вот модели, они обладают только объяснительной ценностью, а не прогностической. Мы можем объяснить поведение человека с позиции того, что у него есть. Ну, то есть, он там разделся на площади, потому что он шизофреник, да, потому что у него там галлюцинации, потому что он там истероид. Причем, если он разделся на площади, в зависимости от того, какая у него диагноз стоит, мы объясним это по-разному. То есть, истероид, понятно, потому что показать всем свою неотразимость, да, там нарцисс, чтобы показать всем свое доминирование, а шизоид, потому что, потому что там он антисоциален, или как-нибудь там мы это объясним. То есть это объяснительная ценность, а вот прогностическая, чтобы сказать, что этот человек пойдет туда и точно, если он окажется на этой площади, он разденется, мы этого не можем. И это как раз-таки вот ограничение всех этих систем типирования, почему не надо этим интересоваться и смотреть подобные стримы. Ну, так работают действительно биологические системы. Потому мы и адаптивны, потому и есть процесс эволюции, что у нас есть какая-то вот этот вот запас неопределенности, да, непредсказуемости. Лучше слушать много сразу. Я не знаю, лучше слушать. Но, в общем, если вас это интересует, смотрите видео на канале. Я там более, сегодня мы так как бы поверхностно, я там все это разбирала чуть-чуть. Так, ну по поводу среды, я думаю, что я уже ответила. Так, кто-нибудь слушает? Угу. Да. Да. Так, уже подбираемся к концу. Вспомнили Гарри Харлоу и проволочную обезьяну, да. Если объяснить, легко прогнозировать на самом деле. Угу. Ладно. Ну все, друзья, в общем, я дошла до конца вопросов. У меня, кстати, еще были вопросы, там, которые я просила задавать, был вопрос об эмпатии. Можно ли развивать... Нет, даже не можно ли, а как развивать эмпатию, если ее нет? Ну, вопрос эмпатии мы сегодня особо тут не затрагивали, за исключением того, что она
может быть, у социопатов, то есть у вторичных психопатов, и ее практически нет у первичных психопатов. Эмпатия, видео об эмпатии тоже есть на канале, поэтому можете его просто посмотреть. И я там, в общем, рассказываю то, насколько я это поняла. Это реакция, коротко говоря, это просто автоматическая реакция на чужие действия. Она может быть эмоциональная, она может быть двигательная. Это не то же самое, что сочувствие, альтруизм, просоциальное поведение, но эмпатия может быть, может способствовать развитию подобного поведения. И она, скажем так, точно так же может и способствовать развитию антисоциального поведения. Например, при той же социопатии, то есть вторичной психопатии, может развиваться садизм, да, это один из вот этих факторов, компонентов темной триады, садизм. И как раз-таки вот показано экспериментально при исследованиях, что у садиста у них как раз-таки вполне работает эмпатия, и она помогает им чувствовать свое, скажем так, доминирование, свое превосходство над другими. Так что, в общем, скажем так, окраска идеологической эмпатии, она не так однозначна, как нам всегда казалось, но то, что это автоматическая реакция, это, я думаю, все те, кто смотрят стрим до этого времени, догадываются, да, то есть мы просто смотрим и чувствуем то же самое. Я вот, честно говоря, не знаю, зачем человеку, у которого нет эмпатии, зачем ее развивать. На самом деле в этом нет ничего хорошего. Эмпатия — это та же самая боль, только на эмоциональном уровне. Но если речь идет, допустим, о каком-то отражении негативных эмоций, если речь идет о положительных, то это как бы совместное радование, да, ну, скажем так, и вот люди, которые обладают повышенной эмпатией, они от нее больше, скажем так, страдают. Она является, например, фактором развития депрессии. То есть, и вот могу сказать себя, то, что действительно ничего нет хорошего. Если вы можете вести, если вы хотите вести себя просоциально, даже психопат, у которого нет эмпатии, или, допустим, аутист, который хочет наладить отношения с окружающими, он может себя сознательно вести просоциально. То есть в этом нет никаких проблем. Даже если вы не чувствуете, что чувствует другой, то же самое. Это же буквально не то, чтобы понимать, это не когнитивная эмпатия. Мы говорим о эмоциональной эмпатии, которая обозначает те же самые эмоции. И в этом, ну, как бы, действительно суть ее заключается в том, чтобы почувствовать то же самое, что чувствует другой. И я не знаю, зачем мне вот чувствовать, допустим, когда я прохожу мимо собаки, ну, это опять-таки в некоторой степени это проекция, зачем мне чувствовать то, что она, допустим, ее голод или там что-то, жалость по отношению к ней или к человеку больному, которому зачем это все переживать эмоционально, если можно просто помочь ему, да, допустим, если вы хотите, если у вас есть такое. Но с другой стороны, конечно, это все взаимодействует, это все связано, это все способствует одно развитию другого. Ну вот, допустим, проявление такой эмоциональной эмпатии в чистом виде, когда вот мы смотрим фильм, допустим, видим там какие-то грустные события, и мы плачем, рыдаем, хотя ничего не происходит, но мы вот чувствуем те же самые эмоции, которые, или там, допустим, что-то веселое, мы там радуемся, у нас поднялось свое настроение. То есть ситуация — это даже не наш друг какой-то там, мы сказали бы, что мы разделяем с ним какое-то там общее психологическое пространство, что нас связывают события, тут это вот совершенно посторонний нам там человек, объект, и мы вот воспроизводим. Вот так вот работает эмпатия. Как бы, и развивать ее на самом деле можно, если она у вас развита чуть-чуть, а вы хотели бы больше. Для этого нужно больше общаться с людьми, больше как бы быть более внимательным, не задумываться там о чем-то своем, да, а концентрироваться на этом человеке, смотреть вот эти вот все фильмы, в которых делается акцент на чувствах, там, слушать музыку и так далее. То есть это все развивает, это тренируется, ну, в некотором диапазоне. Понятно, что если там у вас там биологическое ограничение, там аутизм или что-нибудь там, то да, то тогда это тяжело. А так, в принципе, если можно, если нужно, то можно в определенном диапазоне ее немножко развивать. И это тоже показано. Интересно читать книги. Ну, смотря какие книги. Если вы читаете, что интересно читать книги. Вот я, допустим, читаю книги, в которых эмпатия вообще не нужна. Это же тоже такой показатель. Какие именно книги, какие фильмы вы любите. Именно те, в которых есть рассказы о каких-то эмоциях, чувствах вообще, в которых есть какие-то действующие герои. Или какие-то
ну, допустим, в детективах, я не знаю, там, ну, или вообще какую-то образовательную, техническую литературу, там, где вообще про эмпатию, про людей ничего не сказано. Да, это тоже говорит об интересах. Ну, в общем, эмпатия явно не так прокачивается. Ну, напишите свое мнение, как прокачивается. Напишите свое мнение. Я же, видите, считаю все, пожалуйста. Если вы не согласны с тем, что я говорю, напишите, как это прокачивается. Ну, как бы, вполне есть исследования, которые показывают то, что и эмоциональность, и способность отражать и воспринимать, анализировать и отражать чужие эмоции, она, ну, что мы, собственно, называем эмпатией, да, в бытовом смысле, она таким образом и развивается через развитие вот этих вот. Это же, знаете, есть автоматическая реакция такая на уровне вообще вегетативной системы, когда вот вентральный вагус, он как раз-таки то, что называется социальным, да, который отвечает за социальное взаимодействие. Это одна из таких реакций автоматических, вегетативных реакций, реакция договаривайся или сотрудничай, в общем, которая отвечает еще за, которая больше развита у самок, особенно в период, когда они там заняты с детьми, и то есть это автоматическая реакция, и создавая у себя определенный там определенную подготовленность, определенную гормональную предрасположенность, снижая, скажем так, стресс, повышая там чувствительность, внимание к социальным взаимодействиям. Вот таким вот образом мы, то есть, облегчаем проявление того или иного типа реакции. Ну, вот таким вот образом. А то, что это все тренируется в мозге абсолютно все на самом деле. То есть нейропластичность — это одно из ключевых вообще свойств мозга. И поэтому, погружая себя в определенные реакции, мы до определенного генетически заданного коридора нормы реакции можем развивать или наоборот притуплять это. Значит, есть у нас там, допустим, привыкание, да, если вот мы используем механизм привыкания, тогда мы наоборот отучаемся реагировать на какие-то стимулы. Если мы используем, ну, какое-то обучение, положительное обучение, тогда мы наоборот обучаемся реагировать и более чувствительно, как мы там можем научиться видеть там 50 оттенков снега, да, как там видят жители Крайнего Севера, или там что-нибудь там 50 оттенков красных ягод, как какие-нибудь там наши предки, охотники, собиратели. Ну, то есть это все нарабатываемый навык. Точно так же мы можем научиться распознавать лучшие эмоции, научиться отражать эмоции и научиться, в общем, вот сопереживанию, скорее всего, что имеется в виду, когда спрашивают об эмпатии. Я не думаю, что человек просто имеет в виду способность какой-то. Ну, какие консультации? Что я могу? Чего я могу научить? Я же теоретик. Нет, конечно. Вот мы с вами тут беседуем. Это вся моя консультация. Пишите вопросы, я вам на них отвечу. Я же не... Я, если что, биолог, генетик по образованию, в общем, клеточный биолог и там автор научных статей по разным темам биологии. Вот, в общем, это основная моя деятельность. Так что консультировать я не правомочна. Может быть, я, кстати говоря, если это касается моего канала из постоянных зрителей, может, я когда-то подключу монетизацию, но пока я этого не делаю, чтобы не забивать эфир рекламой. Так что, в общем, вот так вот. Ладно, давайте заканчивать этот стрим. Спасибо всем за внимание, он был достаточно долгим. Спасибо, кто послушал. Пишите еще вопросы, если есть под стримом. Если смогу, я на них отвечу. Если не могу ответить сразу, то я обычно отвечаю на них потом. Вот. Если не хватает информации, то я ее ищу. Всего хорошего. Все, смотрите видео, пишите ваше мнение. До свидания.